В общем, такой ситуация. Машина стояла 2 дня, сейчас мы попробуем ее завести. Есть очень хороший шанс, что она не заведется. Она прокрутит стартер раз или два, и ничего больше не произойдет. Давайте посмотрим. Оп, и перестает крутить стартер. Вот это что за прикол? Сейчас мы еще раз попробуем. Итак. Вот, сейчас завелась. Вот кто-нибудь знает, в чем проблема? То есть, когда машина стоит дня 2 или больше, и ты ее пытаешься завести, происходит вот такая фигня. Она крутит стартер, машина не заводится, и стартер просто перестает крутить в какой-то момент.